І ще раз, те саме, але коротко. Треба розвивати германський період. Це дуже важливо в плані інтеграції в Європу, розвитку туризму і всього іншого. Але якщо конкретно, от для мене, як для херсонця, чим би я міг пишатися? Живучи на цій оці землі, да. Я розумію, що все-таки військові надбання козаків, які казали, що будували тут. Скіфами ми гордимося, так давайте і готами. Є чим Скіф... Тут була якраз Кифа попадає на територію України, так точно, почти по Геродоту. І от це вот держава Германаріха, точка, ну там немножко Румунії, немножко Росії, тут теж попадає на територію України. Тобто там є з чим гордитися, помимо Скіфів. Так, то, ні, ну, я думаю, треба всім гарити. Вгор... Да, все що було, так. все вже вгор... так, так, так тоді, враховуючи цей підхід і популяризацію історії, тоді скажіть, будь ласка, от як дивитися на ті е, посили, які дає Бебек, да? відомий такий чоловіга Валерій Бебек. Да? Ну нехай він буде все до але для людини, яка пояснює, каже, що українця о, нам треба треба пишатися так, що у нас он Будда, чи хто там може там скіфські коріння має там чи в такому розумінні. На, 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 на всякий... сколько мы идем в Европу, не надо себя компрометировать разного всяким, разным всяким мифологизаторством, потому что на фоне цивилизованных европейцев мы выглядим какие-то дикари. А что касается чем гордиться, вот так получается, что Украина была земля, родина не только украинцев. Это родина венгров, она точно нападает на территорию венгров до переселения в Венгрию. Это родина частичной турка, потому что здесь жили торки, которые те же самые турки сельджуки. Это родина болгар, великая Болгария здесь располагалась. И Подожди, до этого дойдем. Я говорю о существующих народах. Все венгры прекрасно знают, у них есть день обретения родины. Дата определенная. Это дата, когда венгры с Украины переселились в Венгрию. У них такая одна дата Болгары прекрасно знают, что их великий царь Кубрат, ну, а их привел в Болгарию, а величайший царь Болгарии Кубрат похоронен на территории Полтавской области, они даже там поставили памятник, Перещеп... заменить самое богатое царское поселение Украины, Перещепинский клад, так называемый. Сколько там золота было? В общем, там какое-то немыслимое количество, он не ограбленный. И там болгары поставили такой памятничек с тамгой, у брата, потому что на этих предметах есть аббревиатура, которая интерпретируется какими-то... То есть Украина была родина и болгар, и частично турок, и точно венгров, и скифов, и рейдготландом германцев Готов, ну, по крайней мере, готов. То есть у нас очень богатая история, есть чем гордиться, есть что праздновать, и не зацикливаться там на одних украинцах, они да. сюда очень поздно пришли. И там, или там на древнерусской эпохе. История, она длинная, и помимо славян есть еще и дославянский период, который надо тоже развивать, пропагандировать, привлекать сюда туристов. Как это происходит Кстати, в любой цивилизованной европейской стране. Кстати, у венгров общие корни с башкирами, я же башкор. Они оттуда, первая родина венгров на территории Башкирии. Так что я тоже здесь какой-то части. половина венгерских племен. Выявляется все так просто. Башкиры, тупчарский племенный союз, хан Башкорд. это лично что, мы Так что, оказывается, я вернулся в свои края.